Что включает в себя камин? Он включает елочный топливник, в нем стоит, вентилируемая топка, это раз. Во-вторых, приток свежего воздуха, сделан вот задвижка, она идет с улицы. Также в нем стоит калорифер внутри. Это конвекционные трубы. Одна идет на первый этаж и на второй этаж. При растопке печи горячий воздух сразу же поднимается вверх под потолок, уходит на первый этаж, а вторая труба на второй. Дров сюда идет 80 килограмм, то есть 2000. Это полная, да, и мы ее разжигали сверху. Если наполовину, поджигали снизу, то есть факел сразу поднимался кверху, и он вот так летит, ну и гудела очень сильно печь.